Всем привет, друзья, это канал Мусалим. В работе у нас Daiwa Nexia. Автомобиль приехал к нам установить сигнализацию с автозапуском Starline A93. Система у нас уже стоит. Краткий обзор, как она работает. Основной брелок идет в комплекте с экраном. Сюда приходит вся информация, что происходит с автомобилем. И 4 кнопки для управления. Первая, вторая кнопка служит для снятия обстановки на охрану. Третья, четвертая кнопка служит для установки таймера, будильника, часов, также включение-выключение доп. Каналов. Показываю, как она работает. Кратко нажимаем на первую кнопку, ставится машина на охрану. Вторую кратко нажимаем, снимается охрана. Показываю, как работает автозапуск. Коробка у нас механическая, поэтому надо сделать для начала резервацию, чтобы сигнализация понимала, что стоит не на передаче коробка. Показываем. Допустим, мы приехали, поставили коробку в нейтральное положение, подняли ручник, отпустили все педали и нажали на брелке на вторую кнопку. Пошел подхват, достаем ключи. Машина у нас работает. Открываем дверь, как будто мы вышли, закрываем и кратко нажимаем на первую кнопку. Вот у нас прошла резервация, то есть сигнализация понимает, что коробка стоит в нейтральном положении и стала на охрану. Автозапуск. Чтобы завести автомобиль, надо нажать на первую кнопку и удержать более 3 секунд или до 2 звуковых мелодий. Одна мелодия, вторая мелодия. Пишется запуск, включает зажигание. Автомобиль завелся у нас. И на брелок пришло сообщение, что двигатель запущен, видите, дым идет, и 20 минут прогрев двигателя. Заглушить тоже надо нажать комбинацию кнопок. Первую до мелодии, отпускаем и кратко добавляем четвертую. Машина глохнет. Ну и покажу, как реагирует система на сработки. Делаем имитацию, как будто у нас проникли в салон. То есть взломали дверь. Открыли, включились поворотники, замигали поворотники и включилась сирена. И на брелок пришло сообщение, какая зона сработала. В данный момент дверь. Сам брелок мигает, вибрирует и пищит, и показывает, какая зона сработала. Кратко нажимаем на вторую кнопку. Система остается на охране, но при этом перестает орать. Еще раз кратко нажимаем. Полноценно снимается охрана. Автомобилем можно пользоваться. Ставьте свои комментарии, подписывайтесь на канал. Всем пока.